Итак, всем, друзья мои, привет! Тема сегодняшней передачи – как бросить курить. Или точнее будет сказать, как я бросил курить. Когда у меня хрен опал, я сказал себе: Петруха, мандец. И перестал курить. Воздуха и света в студию. Очень много есть на эту тему пособий, книга Алана Карра, всевозможные фотографии прокуренных легких и тому подобная история. И для кого-то это действительно аргумент, и это работает. У меня вся борьба с гнилыми привычками, назовем их так, она была одинаковой, и борьбы никакой абсолютно не было, чтобы вы понимали. У меня не было никогда ни ломок, ни приступов, ни каких-то грызения ногтей и тому подобной ерунды. Я сейчас расскажу только про курение, про остальные привычки не буду, но смысл был точно такой же, абсолютно. Курил я со школы, лет, наверное, 20 в итоге на круг. Вот. Ну, не 20, может, поменьше. Но не суть, короче, до хрена курил. Вот, особенно по молодости. Как произошло мое расставание с сигаретами? Оно произошло у меня вот так. У меня не было никакого деления там пачки на неделю или там сигарета в день или еще что-то. Вообще такого не было. Я просто в один момент, сложив все за и против, сказал такой: ну нахер. Отец. И, короче, перестал курить. Чай. У меня чай. Чай зеленый, кстати. Блин, очень вкусный. Чуть-чуть пролил. Ладно. Высохнет, как говорится. Значит, как это все произошло? В общем, суть, по которой я избавляюсь от этих привычек, состоит в том, чтобы в определенный момент, ну, точнее, с какой-то периодичностью взвешивать плюсы и минусы того, что я делаю. И в момент, когда минусов становится больше, а плюсов меньше, у меня включается естественная какая-то реакция и естественный вопрос, который я себе задаю, типа: ну а нахера? Ну если минусов больше, чем плюсов, ну зачем тогда? Просто потому что я слабак и не могу от этого избавиться? Да не, я не такой. И все, мне достаточно всего лишь вот этой установки, которая позволяет мне в моменте отказаться от всего нехорошего. Как произошло с сигаретами? Видимо, я, может быть, вырос, может быть, стал мудрее, может быть, для меня комфорт стал выше, чем все остальное. Но в момент, когда я уже сказал, минусы переплюнули плюсы, я бросил курить. Минусы, которые в курении, которые меня просто, вымораживают. Первый момент – это запах. Все курильщики знают, воняет все: руки, волосы, одежда, тачка вся прокурена. Короче, прокурено все. В этих шмотках вы идете домой, вешаете одежду, рядом вся одежда тоже воняет этими сигаретами. Короче, запах стоит. Вот запах — это первый момент, который мне вообще не по себе. Но в молодости, как говорится, ты такой, типа, от настоящего мужика должно пахнуть, да, там, чем синькой, сигаретами, типа, и так сойдет. Второй момент — это грязь. Грязь какая? Пепел. Пепел, который, помимо того, что он пачкает все вокруг, он еще имеет специфику прожигать все вокруг. Курильщики это тоже знают. Особенно таксисты, которые разрешают курить у себя в машинах. Не раз садился в эконом, сзади просто не сиденье, а друшлаг прокуренный, прожженный. Итак, запах, грязь. Дальше. В связи с тем, что сейчас курить можно не везде, скажем так, практически нигде нельзя, то ты еще, как дурачок, должен искать место, где тебе пососать эту палочку, скажем так. Это тоже определенный дискомфорт. Хотя я помню еще времена, когда ты сидишь в рестике, я помню, сидел в Евразии, и вам зона для курящих или не для некурящих?
Ты спрашиваешь, там все прокурено и в зоне курящих, и для некурящих. Но если нет места в зоне для некурящих, ты сойдешься в зону для курящих, сам ты куришь, да, базара нет. Но рядом с тобой курят, все в дыму, тебе в рожу, выдувают этот дым, ты выходишь оттуда потом. Как, собственно говоря, из клубов. Помните, когда в клубах курили, ты домой приходишь, просто одежду, там, кинул, утром просыпаешься, нюхаешь одежду, там от нее воняет так, сука, как будто в ней спали все бомжи твоего города. Вот просто потом все обоссались с ней и обосрались, вытерлись и отдали тебе. Вот примерно так это воняет. Кошмар. Дальше идем перечислять. Бабки. Несомненно, это тоже влияет на принятие решения, что это, черт возьми, стоит каких-то денег. Еще один момент, касающийся только меня. В моем рассказе, возможно, у вас это тоже есть такая штука. Сигареты меня слабят. То есть после каждой выкуренной сигареты у меня чуть ближе к выходу содержимое моих кишок. Прости господи. И это тоже создавало проблемы. То есть покурил такой, если вдруг рядом нет туалета, начинается дрожь и пот сыпется с тебя, да, потому что, возможно, сейчас будет какой-нибудь конфуз. Кашель. Я буду перечислять. Кашель. Все равно все курильщики кашляют. Без вариантов. Этот кашель начинает задрючивать. Помимо кашля, отхаркивания постоянные. Потому что уже в привычку входит, ничего с этим не сделать. Отдышка появляется в любом случае. Мне как спортсмену с этим вообще тяжело мириться. Прошел, пробежал, что-то сделал, поднял. Блин, короче, сколько я назвал уже? 7-8, да, ближе к десятке. И когда вот этих вот минусов стало, понятно, что когда молодой, организм практически этого не замечает. Типа такой, покашлял, выплюнул там, и типа все нормально. Повоняло тебя от сигаретами чуть-чуть, да и хер с ним. Но когда становишься уже таким возрастным, и для тебя очень важны вот эти вот там, как я уже поговорил, понятие комфорта, с этими сигаретами уже тяжело мириться. И в момент я просто вот там типа в очередной раз я там затянулся, мне надавило на гудок, меня скрючило, я вспотел, начал кашлять, думаю, сука, еще раз кашляю, точно из меня сейчас все вывалится. Сижу вот так вот, смотрю на пачку сигарет и думаю, мать, да на кой мне это нужно под 40 лет? Там не под 40, он 30 небольшим было, думаю, да ну он нахер. Пачку в помойку и больше не курил. Были у меня вялые попытки с какой-то лютой щедрости алкогольного возлияния, типа... У кого сигареты есть, дай сюда. Мне спасибо. Все, меня больше как отрезало и не тянуло. Собственно говоря, с другой нехорошей привычкой, не будем называть ее всуем, это не алкоголь, чтобы вы понимали. Я тоже распрощался примерно так же. Когда я просто в определенный момент понимаю, что геморроя, связанного с этим, в разы больше, чем кайфа, причем кайф уже тоже сомнительный, то я принял решение, типа, да ну его, будем искать удовольствие в других вещах. И я его нашел. Об этом, кстати, расскажу в каких-нибудь других роликах. Вот так произошло мое расставание с сигаретами, о чем я катастрофически не жалею. Еще раз хочу сказать мою любимую фразу. Всеми детскими болезнями, пристрастиями, какими-то неоднозначными связями, участвуя в каких-то авантюрах, какие-то попойки, лютые марафонные клубы и тому подобное, вот всеми этими детскими болезнями нужно болеть в детстве, потому что в зрелом возрасте, и в образе тоже, в зрелом возрасте нужно заниматься другими вещами, и все вот эти детские болячки оставить в глубоком детстве и периодически с ностальгией вспоминать, особенно со своими друзьями, как это было. Не буду вам долго ездить по ушам. Если кому-то помогло, ставь лайк. А если у тебя есть своя история, как ты бросил курить, обязательно напиши в комментариях, потому что я слышал про очень экстремальные вещи, типа там кому-то надо было выкурить пачку целиком, чуть там еле откачали, кого-то сожрать заставляли, кого-то еще чего делать. В общем, напишите, у кого как это все прошло, если, конечно, прошло. Ну и те, соответственно, кто говорит, сигареты, это мощь, буду как Боярский курить, пока не... Напишите это тоже, мы вас тоже поддержим, потому что помните, как я говорил в предыдущем видео, я очень люблю категоричных людей, абсолютно лояльно отношусь ко всем историям. Я рассказываю исключительно про себя и никому ничего не пропагандирую и никуда никого не вовлекаю. Это просто рассказ про мою жизнь.
Спасибо, что посмотрели. Увидимся в следующий раз. Обязательно приготовлю для вас что-нибудь интересное. Пока-пока. Будьте здоровы.